Війна протягом трьох років: життя під вогнем, смерті героїв і простих людей. Хто ухвалює рішення, які несуть загрозу мирному населенню? Як це зупинити і куди звертатися мешканцям Донбасу? Чиї права порушуються? Про це ми поговоримо прямо зараз. Ви дивитесь програму, що праїсходять студії Зепсин і ми розпочинаємо. На сьогоднішній нашої розмови загострення ситуації на Донбасі працюємо в прямому ефірі 044-536-9379. Телефон прямого ефіру. Ви маєте можливість зателефонувати, поставити запитання нашому гостю і висловити свою думку. Наш гість це Андрій Сенченко, голова Всеукраїнського громадського руху Сила Права. Вітаю вас. День. Дивіться, тема ну, для суспільства. Війна на сході це тема номер один. І досі вона болюча, звичайно. Чи було доцільно по ситуації, коли сталася, яка сталася в Авдіїці, скликати почез. позачергове засідання заседание парламента. Ну, безусловно, потому что есть масса нерешенных вопросов на законодательном уровне, но, возможно, не для решения, собственно говоря, Авдеевки, но это же не единичная ситуация, а просто для того, чтобы на законодательном уровне развязать очень многие узлы. Это, кстати, касается не только парламента, но и правительства, потому что от того, что поехал Гройсман с министрами и попиарился, там, посочувствовал людям, да, безусловно, моральная поддержка для них была важна и при Приезд премьер-министра очень важен. Но возникает вопрос, что приехав сюда, вернувшись в Киев, премьер-министр должен был бы вместе с правительством осознав уже на месте происходящее, но предпринять определенные усилия, которые в их компетенции для того, чтобы развязать проблемы других прифронтовых населенных пунктов и развязать проблемы, которыми никто в течение двух с половиной лет не занимается. Я имею в виду проблемы двух миллионов беженцев, которые мечутся по стране, ни кола, ни двора, ни, никакой поддержки. И самое главное, нет понимания того, что будет завтра. А, этого ничего не произошло. То есть они там попиарились, приехали, тут еще на разных эфирах порассказывали, как вот, вот Авдеевка, вот такая проблема, мы сочувствуем. Ну, еще раз, у них, у них совершенно другого масштаба роль. Да, вы, вы поехав, пощупав пальцами, пообщавшись с людьми, Осознав проблему, вы должны были предложить решение масштаба страны. Но, к сожалению, масштаб этих чиновников он совершенно не, от... не соответствует масштабу этих задач, которые стоят перед правительством. И то же самое можно, возвращаясь в парламент, сказать о парламенте, потому что они вообще не понимают, в чем роль. Я со многими депутатами разговаривал, кто был здесь в Киеве. Они говорят: ну "Что мы соберемся тут опять, значит, какой-то базар, там крики и так далее? А что мы можем? Это же все правительство". Но так, если вы не понимаете, что вы можете, зачем вы изобретаете из себя парламент. У нас до сих пор исковер, на законодательная база, и она коверкается каждый божий день. Постоянно идет вранье на всех эфирах, в том числе из уст депутатов, которые говорят, что вы нас подталкиваете, дескать, к военному положению, это что равноценно объявлению войны России. Ну, я думаю, что объявление войны России со стороны Украины было бы точно необдуманным шагом, но введение военного положения на территории Донецкой и Луганской области. Это абсолютно оправданная со всех точек зрения задача. Я вот объясню: на примере: на прошлой неделе Печерский суд принял решение по заявлению семьи, у которой артобстрелом был уничтожен дом принял решение взыскать с государства Украина 6 миллионов 700 тысяч гривен в пользу этой семьи как компенсации нанесенного материального ущерба. При этом я хочу сразу подчеркнуть, никто не говорит, что это там украинские войска разрушили дом. И вообще, по большому счету, во время войны, неважно, откуда прилетел снаряд, важно, кто развязал войну. Но Заявители воспользовались статьей 19 Закона о борьбе с терроризмом, которая гласит, что если в результате террористического акта гражданину Украины нанесен ущерб, то в этом случае этот ущерб компенсируется за счет государственного бюджета. И это было бы абсолютно оправдано, если бы речь на самом деле шла о террористическом акте. У нас война, которая маскируется властью под э, антитеррористическую операцию. А насколько реально, что люди отрабатывают эти а, Это нереально ни с какой точки зрения получить их со стороны государства. Объясню почему. Вот мы моделировали как э, структура, которая профессионально занимается защитой пострадавших. Мы моделировали ситуацию, вот если 2 миллиона украинских граждан, а это все, я имею в виду, семьи погибших военных и гражданских, раненые покалеченные военные и гражданские граждане, не утратившие личное имущество, вынужденные переселенцы, те, кто побывал в плену или в незаконном заточении, если все эти люди обратятся в суды э, с исковыми заявлениями на взыскание ущерба, и если этот ущерб будет корректно рассчитан, исходя из практики европейского суда по правам человека, то общая сумма претензий составит примерно 100 миллиардов долларов. Что это означает? Это означает, что каждый э, взрослый гражданин нашей страны работающий, безработный, э, не знаю, так сказать, самозанятые, работающие без оформления, включая даже тех, кто поехал на заработки за рубежом, должны э, 5000 долларов отдать в бюджет для того, чтобы... За счет этих средств был, был, компенсирован, был компенсирован ущерб, нанесенный государством-агрессором. Это нереально с экономической точки зрения, это абсолютно абсурдно с человеческой, политической и так далее. Вот мы с вами налогоплательщики, и многие наши телезрители налогоплательщики, и я так понимаю, что любой нормальный человек, уплачивая налоги в бюджет своей страны, мысленно соглашается с тем, что часть этих средств пойдет на помощь вдовам, сиротам, солдатам, потерявшим руки-ноги на фронте, вынужденным переселенцам, но как помощь. Вот та, которая посильна сегодня украинскому обществу. Но компенсировать за наш с вами налогоплательщиков счет, ущерб, нанесенный государством-агрессором, это полный абсурд. Но этот абсурд сегодня происходит как раз в результате бездействия Верховной Рады, в результате того, что лгут всему миру, сами себе, украинскому обществу, называя войну Ато. В чем выход? Я вам могу сказать, что безусловно нужно признать фактически оккупированные территории Донбасса, оккупированными территориями правовых оснований для этого достаточно. Нам для этого не нужно согласие Российской Федерации. То есть, войсковый стан бы в бы? Этот... Сейчас, одну секундочку. Первое. Признать эти территории оккупированными. То есть, это четко совершенно возлагает всю ответственность за обеспечение жизнедеятельности этих территорий на Россию как государство, которое оккупировало эти территории. Дальше. Должно быть введено военное положение на территории Донецкой и Луганской областей. И я хочу вам сказать, что в этом случае четче будет обеспечиваться жизнедеятельность свободных территорий, и более понятны будут все так сказать, взаимоотношения с оккупированными территориями. И в этом случае вот этого абсурда, то есть перестанет работать статья 19 закона о борьбе с терроризмом. Но начнут работать другие нормы. И я напомню, что наша организация системно занимается судами против государства агрессора в интересах пострадавших граждан. Наши юридические офисы сегодня есть 23 23 областных центрах, и до конца февраля они будут в каждом областном центре нашей страны работать. Мы принимаем пострадавших, мы готовим все документы и сопровождаем их до получения э, компенсации ущерба с государства агрессора. Это длинный путь но мы это делаем вместе с пострадавшими, делаем для них бесплатно. Его реально зараз пройти? До... Абсолютно реально. Это намного более реально, чем подавать иски против государства Украины. Давайте повернемся до стану військового стану в Украине. Вы говорите, что депутаты не наваживаются этого делать. Вот ваша думка, почему? Что за этим стоит? немножко в другом. Это не компетенция депутатов инициировать введение военного положения. Если мы говорим об этом конкретно фрагменте, то это право президента. Но это не просто его право это в том числе и обязанность потому что у нас есть закон об обороне и в законе об обороне есть такая статья первая, которая дает шесть признаков вооруженной агрессии против государства украина и эта статья гласит что если на лицо или подтверждается хотя бы один из этих признаков то начинает работать статья 4 закона которая как раз и обязывает президента вводить военное положение у нас пять из шести признаков на лицо Президент, тоді ми які має мотиви, щоб не вводити військовий стан? Ви знаєте, Я думаю, що проблема президента Порошенка, вона почалась задовго до того, як він став президентом, і проблема заключалась в безграничному желании сесть в это кресло, но в абсолютно не к этой роли, потому что вся его предыдущая биография, она совершенно... она была нацелена на укрепление личного бизнеса, на личное обогащение, а государственная служба и задача построения сильного, уважаемого в мире, уважаемого своими гражданами государства, это совершенно другое. Это, это нужно хотеть, это должно быть в душе. И этим нужно заниматься каждый день. Хочу вам сказать, что проблема началась с той лжи, на которой была построена вся предвыборная кампания. Когда президент говорил, я приду, и через неделю все это закончится. Конечно. Ми не хочемо воювати, нас вынудили воювати. Но от ета лож, вона особенно цинічна, тому що понимал, що невозможно закінчити війну ні за неділю, ні за дві. Пане Андрію, поговоримо ще про Петра Порошенко і його розмову із Дональдом Трампом. Про це після невеличкої паузи це програма, що відбувається?» Залишайтеся з нами. Остання ситуації на Донбасі. Наша головна тема. Працюємо в прямому ефірі. 044-536-9379. Телефон прямого ефіру. Ви маєте можливість поставити запитання нашому гостю. Ну і звичайно просто висловити свою думку. Андрій Сенченко, голова всеукраїнського громадського руху, сила права наш гість. Телефонна розмова Дональда Трампа і Петра Порошенко. Головний посил, війна війну пора. Припиняти дипломатичними а, шляхами, а не військовими. Різниця лише в тому, що Трамп сказав, що буде цього добуватися у співпраці з Росією. От так, після такої розмови можемо говорити про про якусь нашу перемогу, чи все-таки більше про поразку? Ну, ви знаєте, сам факт того, що состоявся цей розговор, це важно. Я думаю, що це теж було достатньо непросто, тому що перед вновь избранним президентом Соєнних Штатів є дуже много задач, проблем, которые потрібно решать і внутрішнього і міжнародного характеру. Характера, и ну, не крутится весь мир вокруг Украины. Поэтому то, что этот разговор состоялся, сам по себе очень важно. Очень важно также, чтобы... Украинская дипломатия сейчас приложила максимальные усилия для организации встречи Порошенко с Трампом. И, конечно, важно было бы, чтобы эта встреча состоялась до его встречи с Путиным. С Путиным. Ну а так уже, насколько, так сказать, сподобится украинская дипломатия, ну, сложно пока делать прогнозы, поскольку, к сожалению квалификация оставляет желать лучшего и очень многие оценки они ну, не то что выдается желаемое за действительное а просто но ну, уже откровенно несерьезные вещи но ну, вот в частности вчера позавчера по многим каналам передавали слова валерия чалова посла украины в соединенных штатах которые такими таким образом характеризовал вот этот ночной разговор Порошенко с Трампом. Он сказал, что между ними сложились дружеские отношения, это первая мысль, и вторая звучала так, что их общение стало регулярным. Ну, Извините, но мы же не идиоты с вами, э, граждане Украины, которые это слушаем. Ну, Во-первых, с одного разговора точно дружеские отношения не складываются, тем более, что Чалова там не было третьим в этом разговоре. Э, вот. А второе, это то, что ну, первый контакт э, назвать э, регулярным общением тоже невозможно. Над регулярным общением нужно очень-очень серьезно работать в украинской дипломатии и быть достаточно самокритичным. А вот не выходит из заявы Белого Дома, что теперь Белый Дим не уважает Россию, виноват все за закон... Зокрема, у тому конфлікті, який зараз в Авдіївці, що тепер вам треба шукати ну, з ними ну, якісь, знаєте, як правильно говорять експерти, що в сьогоднішній адміністрації ну, з сучетом того, що багато люди там із бізнесу прийшли з різних сфер, е, ще не всі знають де Україна розположена, тим більше де Авдіївка. Поэтому ну вот, э, надо понимать, что еще у них огромный спектр сегодня э, задач и вызовов, которые перед ними стоят. И очень важно сформировать адекватное понимание происходящего, адекватную оценку истории того, что происходило в течение двух с половиной лет, и путей выходов. Э, и вот это как раз задача украинской власти, и, э, причем всех ветвей власти. И э, наших законодателей, поэтому то, что они э, вот в этих условиях обострения на фронте не нашли для себя задачи, это ну, меня, например, шокирует. Это э, задача украинской власти, которая тоже не вышла на системные решения. В резу... оттолкнувшись от происходящего, но ну, посмотрим, на что сподобится президент. А какие издумовленности России и США поза спиной Украины? Может ли? Нет, я думаю, что вряд ли. И вот в этом смысле, так сказать, хорошо, что определенная поддержка есть со стороны Меркель, которая сказала, что э, это невозможно. И э, э, я думаю, что все-таки влияние, так сказать, Меркеля и Германии в этом процессе будет. Но еще раз повторю, ключевой вопрос никто с кем пытается, а что делает наша страна в лице наших, нашей власти, насколько осмысленны эти действия, насколько они логичны и эффективны. Потому что просто вот бегать и всех там дергать за рукав и напоминать о себе, и рассказывать там об Авдеевке и еще о других, так сказать, наших острых проблемах, ну, они, они не будут услышаны. Нужно предлагать рецепты и нужно объяснять эти рецепты. Дивите, а еще наши политики любят голосные заявы. Міністерство з питань окупованих територій сподіваються на звільнення Донбасу вже цього року. Максимум це до середини 18-го року. Такий оптимістичний прогноз надає заступник міністра Георгій Тука. Він запевняє, що є безліч фактів, які свідчать що Росія готова вже стати. Ну, я вас? на всіх етапах, коли багато представників громадськості так ратовали засідання цього міністерства, я об'ясняв. Ну, просто в силу того, що у мене достатньо Продолжительный опыт государственной службы. Я объяснял, что это министерство не нужно вообще. И по большому счету его нужно ликвидировать, и сожалеть не о чем. Объясню почему. Дело в том, что если мы тронем любую проблему оккупированных территорий, прифронтовых территорий или вынужденных переселенцев, то проблемы всех этих территорий и всех этих людей они э, относятся или затрагивают компетенцию каждого ведомства Украины и Министерство внутренних дел, миграционные службы, Минсоцполитики, Пенсионного Минобороны фонда, здоровья. Министерства юстиции, Охраны здоровья, молодежи, образования и так далее и так далее. А когда появляется некий орган по вопросам оккупированных территорий и он же компетентен, по крайней мере бумажно, заниматься вопросами вынужденных переселенцев, то это означает что все остальные с большим удовольствием говорят, все, мы расслабились. теперь мы этим не занимаемся, вы за, за все в ответе. А что такое вы за все в ответе? Ресурсов нет, штата нет, опыта нет, ничего нет. Это получается, так сказать, вот такая примитивная э, пиар-контора. И все. А нам-то нужно решение этих проблем, а не болтовня на эфирах от различного рода там министров и заместителей министров. Поэтому эту лавочку нужно просто безжалостно ликвидировать. А ответственность на себя, да, конечно, должно взять правительство. И формы э, работы для решения таких глобальных проблем к которым имеют отношение все ведомства, они давно изобретены, много-много лет назад, так сказать, и нужно просто, ну, эти люди, к сожалению, мало в чем компетентны. А на самом деле там должен заниматься вице-премьер в правительстве, может быть, первый вице-премьер, который должен возглавлять соответствующий правительственный комитет, или рядовый комитет, это более, так сказать, известное словосочетание, где представлены хотя бы на уровне заместителей министров Містром, всі орган должен собираться каждую неделю. Это, знаете, мини правительство для решения этих проблем. За весь цей час, ось скільки триває війна, скажімо, прямо в нашій країні, переселенці завжди почуваються себе м -м, кинутими. Ситуація, хоча б трохи змінилася за ці роки. Ни насколько. Я тоже переселенец и могу сказать, что власть абсолютно безразлична к проблемам этих людей. Безразлична. Ну, вынуждены что-то делают, какие-то там жалкие подачки, так сказать, тех, кто обращается за там, социальной помощью, но ключевые проблемы не решены. Я, кстати, возвращаясь к Авдеевке, вот э, во многих сюжетах показывали, когда э, пытались агитировать там через громкоговорящую связь, вот давайте, вот автобусы, мы вас это в Мариуполь, там совершенно бесплатно поселим в санаторий. Я видел один синхрон, не помню на каком канале, когда женщина говорит, ну да, да, у нас уже вот это было, я поехал, так сказать, это бесплатно две недели, а потом начинается, свет выключают, угля нет, того нет, этого нет, за все платите, и цены сумасшедшие. То есть вот, когда нужно попиариться, то тогда эти громкоговорители, автобусы и там санатории, а потом же реально, так сказать, люди сталкиваются с тысячей проблем, неизвестно, и вот наш представитель выезжал туда в Куяльник санаторий, в Області, туди, куди вивезли дуже пожилих людей із геріатричних інтернатів і потім їх почали просто вибрасувати на вулицю. Андрій, от ваша на. організація допомагає людям, зокрема щодо юридичної безкоштовної допомоги. Про це поговоримо далі, після невеличкої паузи, це програма, що відбувається?» Залишайтеся з нами. Це програма, що у студії Андрій Сенченко, голова Всеукраїнського громадського руху Сила Права. Нагадаю, вам працюємо у прямому ефірі 0445369379. Телефон, за яким ви маєте можливість поставити запитання нашому гостю або висловити свою думку. Ось щодо діяльності вашого громадського руху Сила Права. А скажіть, скільки вже до вас звертається і хто може звернутися? Я поясню. Ну, ми не фокусники, ми не творимо чудеса. І от коли ви сказали, що ми допомагаємо. пострадавшим, то этим занимаются многие общественные организации, просто люди, волонтеры и честь и хвала им. Наша организация сосредоточилась на такой очень профессиональной деятельности, то есть мы разработали правовую модель, которая позволяет судиться с государством-агрессором, пострадавшим украинским гражданам. Я называл эти категории все, угу. это и раненые, и покалеченные семьи погибших, и переселенцы, и утратившие жилье. И эта правовая модель основана на международной практике. Мы очень фундаментально подошли к этому. Мы смогли на разных этажах нашей судебной системы доказать, что мы правы. А это было не просто, потому что это все новое. Наша страна этого никогда не э, не проходила. Вот я вам приведу пример. Если бы не дай бог такие события, как у нас на Донбассе или в Крыму произошли, например, в Великобритании, то никто бы не посылал э, британских граждан э, в Европейский суд по правам человека. Они бы просто автоматически на основании акта о государственном суверенитете, это закон 1978 -го года, там статья 5, позволяет им обратиться в э, их собственные суды национальные, получить решение, а потом, да, государство должно поспособствовать э, выполнению этих решений, но за счет государства-агрессора. У нас, э, к сожалению, не было такой правовой базы, а может быть часть поскольку мы не воевали и у нас не было такой необходимости, то мы пошли по пути формирования судебной практики. Но решение суда это тоже источник права, и на сегодня эта судебная практика сформирована. У нас есть несколько десятков положительных решений в интересах пострадавших граждан, полученные в 11 областях Украины. Могу сказать, что есть э, очень жесткое сопротивление судебной системы. Каких у тебя Не всех, не всех, ну так, 50 на 50, потому что среди той половины, которая сопротивляется, причем это есть, ну, вот, могу вам сказать, во всех областях, и в Ивано-Франковской, и во Львовской, и в Сумской, то есть тут география даже особой роли не играет. Но среди тех, кто сопротивляется, есть часть судей, которые ждут политической воли, пока какая-то команда поступит. То есть для них команда Выше закона. Часть ждет, пока сформируется, может, более обширная судебная практика, потому что это дело новое. Ну, что мы будем парить мозги? Лучше мы под, пусть этим позанимаются другие, а мы потом уже будем так поступать. Часть находится в определенной зависимости от оккупированных территорий. У кого-то недвижимость, у кого-то дети, у кого-то родители. Но вот в этой части мы как раз понимаем, и этим такие даем, что если есть такого рода проблема, лучше судья взять отвод. Это будет честнее, чем высасывать из пальца какие-то причины отказа. Но Хочу вам сказать, что часть из тех, кто злобно сопротивляется самому факту рассмотрения подобных заявлений, есть люди, которые, ну это скажем так, с абсолютно ватными сепаратистскими мозгами. Скажите, что до ваших справ, скажите, что 10 уже у вас есть позитивных? Я сказал, несколько десятков десятки, решений несколько в 11 десятки. областях. Это решение, у нас эта технология состоит из двух этапов. На первом мы устанавливаем юридический факт того, что конкретный заявитель пострадал в результате российской вооруженной агрессии и оккупации части территории нашей страны. А на втором этапе, проведя оценку ущерба, мы заходим уже с исковым заявлением на взыскание с Российской Федерацией. Так вот, первых решений есть уже несколько десятков. В решении о взыскании пока два, вступивших в законную силу, но поскольку они опираются на фундаменте первых решений, то это работа, которую нужно еще дальше толкать. У нас в общей сложности сегодня в разной стадии рассмотрения 4000 заявлений, и их число растет каждый день. Чи потребны изменения в украинском законодательстве, чтобы эти дела более Конечно, конечно. И в этом смысле мы тоже не сидим, значит, нами был подготовлен нашей командой проект закона он был зарегистрирован, это закон 5183, он был зарегистрирован в сентябре месяце прошлого года об облегчении доступа к правосудию гражданам, пострадавшим в результате российской вооруженной агрессии. Там есть две нормы заложены в этом законе. Первое – это освобождение от судебного сбора тем, кто судится против государства агресса, гражданам, пострадавшим. Угу. И это, очевидно, нужно сделать. Но какую, понимаете, абсурдная ситуация, когда вынуждены перейти чтобы подать в суд на Российскую Федерацию, которая ему нанесла ущерб, должен заплатить там, 10 тысяч гривен ä, судебного сбора ä, в, это, в процентах материального ну, от материального ущерба. Ну абсурд просто. Угу. Так вот, мы добиваемся отмены этого абсурда. И второе, это изменение подсудности, потому что когда на втором этапе человек идет м, подавать иск против Российской Федерации, то по нашему действующему законодательству вся страна должна пойти в Соломенский суд города Киева, где расположен в Соломенском районе посольства Российской Федерации как полномочное представительство государства ответчика. Это тоже невозможно, это затраты, это невозможно с точки зрения масштабов этого суда и масштабов проблемы. Поэтому мы предложили изменить подсудность, чтобы люди могли это сделать по месту жительства. Я сегодня был в Раде, еще раз там всеми доступными методами толкал, но хочу сказать, эти люди настолько безразличны в основной своей массе. Ну почему было вот, э, ну не знаю, э, оттолкнувшись от Тавдіевки не собраться и не принять и этот закон. Его очевидно нужно принимать. Значит, а є проблема за реалізацію вироку вироків суду. Ну, это не приговор. Приговор это в уголовном процессе, это решение суда. Это решение, Нет. Я бы сказал так: есть не проблема, есть задача. И мы над решением этой задачи работаем. Когда мы приступали, нам говорили: да ну вообще такого никогда в жизни в Украине не было. С чем вы тут ходите? Мы доказали, что весь мир живет так, и Украина тоже так сказать имеет право на собственное достоинство и наши граждане, и наша страна. И это правомочные решения. Но путь их реализации, он не очень короткий. Мы чудеса никому не обещаем. Но те первые, кто получил такие решения, по нашим оценкам, могут выйти на получение компенсации, ну, примерно, ну, я думаю, что к концу 2018 года, не позже. Давайте поясним, людям, кто сплачивает эту компенсацию? Государство-агрессор Российская Федерация. У нас нет никаких иллюзий в отношении там, добровольности с их стороны. Поэтому все наши э, действия, они носят ну, такой характер, я бы сказал, наступление на юридическом фронте. Потому что мы арестовали 3 миллиарда долларов российского кредита, и мы его не позволим вернуть государству агрессору, правовыми методами не позволим. Эти средства пойдут на выплату компенсации пострадавшим украинским гражданам. Но этих средств хватит только на удовлетворение примерно 3% претензий. You Поэтому мы работаем над подготовкой ареста российских активов, других, на территории Украины и за рубежом. Две недели назад у меня была такая скайп-конференция с Нью-Йорком, с юридической компанией, с которой мы договорились о поддержке. И ну, не хочу раскрывать всех нюансов, но первые э, инициативы по обращению в американские суды, думаю, что в течение вот 3-4 месяцев уже будут реализованы. Ну, будем вам, Всі ці рішення суді суду дійсно реалізовувалися, люди вже почали виплачувати кошти. Які а плани у вашої організації слапа на 2017 рік на чому будете тут зосереджуватися? Ну ви, я сказав, що ми до кінця февраля місяця повністю доформируємо сіт юридичних прийомних і далі річ іде обіличені пропускної способності. Ми зараз эту модель відробляємо на примірі Хмельницької області, Тобто в В каждом районе, а там их 20 районов Хмельницкой области, в каждом районе не реже раз в две недели, так сказать, будет выездной прием пострадавших в крупных сельсоветах. То есть дальше речь идет о том, чтобы помочь каждому пострадавшему. А вот ну, если мы говорим, допустим, на примере Хмельницкой области, там ну, почти 8 тысяч Та в всех категорій, а є області, де там по дев'яносто тисяч только винуждені дякую, Андрій, пане Андрію, дякую. бо Маємо завершувати час. На жаль, у нас вже завершується. Дякуємо вам. Ну нагадаю, що нашим глядачам що це був Андрій Сенченко, голова всеукраїнського громадського руху, сила права, яка надає юридичну допомогу переселенцям. Дякую, що дивилися. Це була програма про що відбувається?» далі. Буде.